И мы вернулись. Привет всем. У нас на очереди новости. Новости общеуниверситетские, новости общемировые. Итак, со мной в студии Мирослав. У нас сегодня замена ведущих, да, небольшая произошла. Но ничего, думаю, мы будем стараться в любом случае. Итак, главная новость сегодняшнего дня. Появились результаты КРОК-2 для шестого курса. И у нас огромная радость у всех, потому что все-таки в нашей студии, в нашем, у нас на MUTV большинство все-таки шестикурсники. И для нас большая радость. Мирослав, поздравим нас. Витаю, витаю. И поздоровайся с людьми. За... да, доброго дня. Да. Всем, с кем Витаю, Сюда. Добрый день. Сюда. И туда тоже. Итак, мы начинаем. Нам на этой неделе нам показали обновленный студенческий городок. Точнее, не то, что показали, мы уже его видели, но на этой неделе произошло его официальное открытие. Сейчас там стало красиво. Будут ли, есть ли возможность запустить фотографии? Вот, есть фотографии, пошли. Сейчас там стало очень красиво, тем более весна, тем более все расцветает, а уже и лето как бы на дворе, 31 градус. Вот, Мирослав, вот ты видишь сейчас фотографии, тебе нравится? Подобается, просто, просто такой красав. Действительно, очень красиво, там оформили несколько беседочек, поставили несколько красивых столов, да, то есть рассада действительно зелена, и это все очень красиво. В университете прошел день вышиванки. Первый раз в университете в нашем прошел день вышиванки. Ты носишь вышиванку? Да, в да. мене є вишиванка. Ну, вчора, правда, не вдягав, вчора були трошки обставини, але взагалі да я вважаю, що нині вишиванка це дуже актуально. Не тільки в день вишиванки, а взагалі і в будні дні. Дуже трендово получилось, особливо, якщо учесть, що у нас в НОУ була створена ціла група, присвячена цьому всему действию. И действительно, очень много студентов ВНУ пришли в вишиванках, и это было очень и очень красиво. А, ну и с самим таким вот цимисом всего вечера дня стала фотография, которая сейчас облетела планину нашего интернета. Это Виктор Гаврилович Черкасов. У нас нет этой фотографии. Почему у нас нет этой фотографии? а что есть? на фотографии расскажи? А, там очень красиво. делать ну, то есть, на фоне морф корпуса девочки, мальчики в вышиванках это было очень красиво, очень красиво. Но у нас почему-то этой фотографии нет. Ну ладно. А Черкасов? То Черкасов тоже был в вышиванке. Виктор Гаврилович. Да, он просто на фоне морфолога ну, посадился с, с девочками. Вот, э 18 мая, э день памяти репрессии крымских татар или выселения крымских татар из э Крыма. Я надеюсь, что сегодня к нам э дойдут наши гости из Крыма, да, крымские татары, мы с ними поговорим по этому поводу, э вспомним э их историю, ну и спросим, как они относятся ко всему, что происходит сейчас в нашей стране и у них. Но и в рамках этого дня студенческий парламент э, провел э, целый открытый урок, посвященный крымским татарам и Крыму в целом. Вот, ты не был на нем, да? Не был. Не был на нем и не знал. Я тоже не знал, я с удовольствием бы сходил на самом деле, но вот как-то я слишком поздно узнал об этом. Кстати, по поводу информации и информирования людей, можно было спросить у Петра Сгурского, который будет сегодня, почему так мало информации парламент дает нам. Это было да, это был очень, да, это будет э, неплохо. И действительно, мы его в этом спросим. Первый благотворительный балл ну, прошел в колонной зале КМДА. Это было потрясающе, это действительно было красиво, это было нечто, это было просто умопомрачительно. Вот, э, на нем присутствовала наша ректор Екатерина Николаевна Мосова, э, всех встречали рота ФПЛЗСУ. Вот, и действительно это было красиво. Э, кто, не был, кто был, поделитесь фотографиями, кто не был, э, кто не был ну тогда уже извините. Первый давай балл, значит. А, главная, самая интересная новость этой недели. Медицинский факультет номер 4 стал лечебным, точнее, станет лечебным с 1 числа, с 1 сентября. На это пришел. Да, не удивляйся, ты в медицинский факультет номер 4, да. Это, это просто мы немножко отвлеклись. просто видишь, медицинский факультет номер 4 не знают, что они станут лечебниками. И все, а медико противостичный. Кридая... А, Ввиду того, того, что министерство закрывает полностью санитарную эпидемиологическую службу в Украине. Теперь, с 1 сентября, мы действительно все на это очень надеемся, и все лоббировали этот э, закон, эту порядок о том, что медицинский факультет номер 4 теперь станет лечебными, и они смогут распределяться, как и лечебники, на лечебные места. Это действительно большой прогресс для них, потому что ну, дай им распределяться, я особо вариантов не вижу. Врачи лаборанты это не вариант. В прошлый раз мы обсуждали с деканом Четвертого языка факультета этот вопрос. Вы можете найти э, его интервью на нашей странице в соцсетях NLTV ВКонтакте. Кстати, там же можете задавать нам вопросы на всякий случай, если что вдруг, и давать свои отзывы по поводу нашей работы. Итак, я за них рад. Действительно, я за них рад, что теперь они смогут нормально распределяться. Выборы в общежитии номер 7 прошли, все-таки они наконец-то прошли. Победителем стал Константин Кузьменко, который сегодня тоже придет к нам на эфир. И мы с ним поговорим о том, как он собирается развивать свое общежитие. Ты был когда-нибудь в своем общежитии? Я не живу в городе. А, у вас нет же Или у вас Я есть? местный, я местный. А был когда-нибудь в вашем общежитии? веком в нашем. А у вас есть общежитие вообще а у стоматологов? Я просто э, не знаю. Э, ну, насколько я знаю, это пятый год тоже, по-моему, и первый, и четвертый. И... и ты там не был никогда? Не был ни разу. И что о нем говорят? Ну, у -у -у. кажут, что такое дов... задовильно. А, задовильно. Видите, у стоматологов задовильно, а у всех по-всякому. И мы сегодня у него спросим, да, как он собирает, как он видит развитие своего общежития на целый год. Все-таки очень важно, это одно из самых больших общежитий в нашем университете. А на этом, пожалуй, я закончу с новостями НМО и передаю моему коллеге слово, который расскажет нам про новости мира или не мира, или чего-то да. Международные новости. Дальше в нашем эфире. Да. У нас в Чене, точнее, не в нас, а в Свете, в, тени, в, тени, в тени, Заявили, що алкоголь впливає на організм так само, як і гормон окситоцин. Ну, як відомо, це так званий гормон любові. Вчені з'ясували, що алкоголь має на організм такий самий вплив, як і окситоцин. Подібність у тому, що гормон виражається, ефект від цього гормону виражається не тільки зовнішніми проявами, а й внутрішніми. Це повідомляється в журналі Neuroscience and Biobehavioral Reviews. Я всегда об этом знал. Я всегда об этом знал, что алкоголь действует как окси окситоцин. Меня с детства приучили к этому. Как К окситоцину. Да, к окситоцину. За только... гаражами с пацанами мы пили. Да, окситоцин. окситоцин употребляли. Да. <laughs> окситоцин задіяний в нейронных процессах, которые обеспечивают формирование емоційної прихильності матері до дитини, закоханих одне в одного. Крім того, речі, вона здатна знижувати рівень стресу в організмі. Очевидно, що алкоголь так само може знижувати рівень стресу в організмі і е, прив'язувати людей до людей. Тобто, алкоголь connecting people. Ну, окситоцин, так. Да. Алкоголь. алкоголь. Ну, і алкоголь так само. Ага, все, цікавля для меня все стало ясно. Стало. Вот. Тому э, люди, які перебувають під впливом гормонів кохання, точніше гормону кохання, схильні до добрих вчинків. Наприклад, вони частіше займаються благодійністю, не відмовляють оточуючим в допомозі. Тобто, люди, яких цей гормон в порядку, вони дуже. Тобто, господа, якщо вам не вистачає гормону в організмі, пейте. пейте. Пейте, алкоголь. І це дуже правильно. Ладно, шучу. Алкоголь викликає дуже много таких вещей. Не питайтеся встрітися вдома. Не захоплюйтесь, не, не шучу. Шучу, не шучу, шучу. Но не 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 я. А, люди і собаки пов'язані на гормональному рівні. При спілкуванні а, людини і собаки в головному мозку в обох підвищується концентрація окситоцину, того самого окситоцину. Тобто, окситоцину. почувствовав з собачкою і напівався, так? Да? І випив да, з собакою разом. Вчені, встановили, що між людьми і собаками існує зв'язок на гормональному рівні, який здійснює гормон окситоцин. Це пишеться в журналі Science. Дослідники провели два експерименти. Під час першого власники собак протягом 30 хвилин перебували зі своїми вихованцями в одному приміщенні, граючи або розмовляючи з ними. А під час другого окситоцин спорскується в ніздрі собак, після чого тварин запускали в кімнату, де знаходився їхній господар і незнайомі люди. В результаті спостереження вчені встановили, що під час спілкування людини з собакою в головному мозку обох підвищується, підвищується концентрація гормону і піддані впливу цього гормону собаки, вони прагнули підтримувати зоровий контакт своїм господарям. Але п'яне гормоном Хазєєва не цього робити, да? На цьому експеримент, мабуть, mm -hmm. должен, должен може бути закінчиться почем. Можливо. Да, можливо. І е, остання новина на сьогодні жуки допомогли вченим зрозуміти, навіщо потрібні самці. До цього наука тільки зараз дійшла, до чого потрібні самці. Раніше. Блода, ну що, цього ніхто не знав. От. Але причини існування статевого відбору поки залишаються предметом суперечок серед учених. 10 років вчені світові вчені, наскільки я розумію, самці. намагались зрозуміти і проводили спостереження за еволюцією і статевим життям жучків хрущаків. І от, власне, досліди, вони допомогли британським вченим довести на практиці, що безбузність погляду еволюції особини це самці. Ми з вами. И конкуренция между ними существует заради поддержки стабильности геному и отсеванности новых мутаций. То есть, по сути, самцы нужны лишь для того, чтобы у самок все было хорошо. Собственно, как и в реальной жизни, как и в реальной жизни, в принципе, мы нужны только для того, чтобы девушкам, нашим девушкам, женам, матерям было хорошо. На это были новости на НУ ТВ. Сейчас э, в эту студию ворвется Василий Гелюк вместе с главой студенческого парламента Муни Богомольца. Петром Сгурским. Мы вам желаем хорошего вечера. Не переключайтесь.